Been about a month and 20 days, and we're gonna run around playing silly games. Now you say slow it down, not right now. Then you wink at me and walk away. Привет, ребята! Добро пожаловать в Нью-Йорк! Это мой первый влог из Нью-Йорка. Я вам вещаю из нашей новой квартиры, из моей спальни. Я в шоке от того, что мы въехали сразу же после Европы в квартиру, потому что изначально я думала, что нам придется пожить какое-то время в съемной в Airbnb, пока мы найдем нашу постоянную. Но так случилось, что мы подписали договор с этой квартирой удаленно из Европы. Нам посчастливилось найти эту квартиру удаленно, потому что я уже знала это здание, я здесь была, я знаю, какие здесь квартиры, лейауты, и я очень его хотела. Поэтому я мониторила квартиры онлайн. Да, я знаю, что я приезжала сюда летом смотреть совершенно другие здания, но пусть будет. Слетала, так сказать, и слетала. Вот. Тем не менее, на Манхэттене я вообще не смотрела квартиры тогда летом. Смотрела только Вильямсбург, Лонг-Айленд-Сити и даунтаун Бруклина, но, тем не менее, мы на Манхэттене. Вот, это прекрасно. Вот там у нас вид на, хотела сказать, Останкинскую башню. Что со мной? Вид на Статую Свободы и Нью-Джерси, а со стороны передо мной, у меня здесь окно, здесь вид на даунтаун Манхэттен. Вот. Я не буду пока вам проводить рум-тур, я хочу сделать этот влог специально коротеньким, основным запечатлеть первые эмоции свежие от возвращения в Нью-Йорк, поэтому я не буду долго затягивать, погнали! Так, смотрите, какая у меня милая кружечка. Я только что сделала себе кофеечек. Вот, я ее заказала, между прочим, на Алиэкспресс. Оставлю вам ссылочку. Вот, покажу вам свои покупки. Первое, что мы купили в квартиру, это, ну, конечно же, Алекса. И вот такой чайничек. Если честно, я очень давно его хотела. Смэг. Вы знаете, у них там серия тостеры, холодильники, чего у них только нету. Но вот я остановилась на чайничке. Алекса, кстати, смотрите, мы с Честером. Она меня слушает. У нас была большая такая Алекса, но мы ее забыли, к сожалению, в Париже. Еще одна моя любовь – это розовый тостер. Смотрите, такая печь. Ну, то есть не тостер, это грильница. Туда кладется хлеб, и он грилится с двух сторон. И если положить на него сыр, то сыр расплавится. То есть мне эта вещь нравится гораздо больше, чем тостер, потому что в тостере хлеб просто запекается, но, понятно, туда нельзя положить сыр. А тут можно, да, и он сразу превращается в бутерброд. Вообще, вот эта вот фирма, у них целая серия розовых разных предметов для кухни. У меня раньше была такая круглая грильница, она, кстати, до сих пор, по-моему, есть или нет, не помню. Где-то, может быть, лежит в Техасе, вот. И, в общем, да, я решила вернуться к истокам и купить себе еще одну розовую штукенцию. А еще вот такая розовенькая лампа, классная. Смотрите, сейчас они пользуются просто огромной популярностью. Я купила две. Это розовая, на нее вот так нажимаешь, она меняет цвет. Просто нужно потыкать на нее сверху. Вот. Очень, мне кажется, красивая смотрится. Называется грибочек, лампа-грибочек. Это грибочек номер 2, это черная лампа. Ее не будет видно, если я ее даже включу. Она стоит у нас в комнате, потому что в комнате мало освещения. Она мне очень нравится. Вот они сейчас просто дико популярны. Потом у нас поселился новый друг, цветок. Мне кажется, цветы вообще украшение любой квартиры, поэтому я его обожаю. И смотрите, мы купили камин, потому что в этой комнате довольно прохладно. И я решила, что надо купить камин. Это не просто камин, он, естественно, обогреватель. Оттуда вот выходит теплый воздух. И в силу того, что наша комната, у нее вот такие огромные окна, то причем с двух сторон, то довольно прохладно. То есть, может быть, там щели или что, я точно не могу вам сказать. Но смысл в том, что вот этот вот камин спасает ситуацию. Вот такое зеркальце я купила. У нас было в квартире только маленькое зеркало, оно висит в коридоре. Вот я хотела большое, в полный рост. Так что вот это тоже обновка нашей квартиры. И зеркало номер 2. Это зеркало я вообще мечтала купить, наверное, последние 3 года. И вот, наконец-то,
Воспользовавшись ситуацией нового переезда, я его купила. Ну и плюс, естественно, я заказала еще всякие там подсвечнички, вот эту всю красоту, это тоже купила я. Лампа здесь была в квартире. Вот, и сам кабинет тоже был в квартире. Купила я вот такую вазу. Смотрите, какая потрясающая ваза в виде пакета. И вот эти две. Тоже такие маленькие, классные. Я не знаю, я в восторге от них. Они тоже, мне кажется, сейчас пользуются популярностью. Вот, осталось только цветы обновить, а то они немножечко завяли. Ну и, собственно, венок. Украшение к Рождеству. Мне кажется, это самый ранний подъем, который у меня когда-либо был. 6 утра. Смотрите, у них какой-то безалкогольный кофе, но почему-то с названием алкоголя. У нас джетлэг, и мы зашли за кофе в очень уютное кафе. Я влюбилась в даунтаун, мне кажется, по-новому. Я раньше очень редко здесь бывала, но теперь, поскольку я тут живу, обожать. Ну, кстати, вот эта улица, она пешеходная, на которую мы идем. Она очень милая. Здесь по праздникам всякие стоят фестивали, палатки. Вот, а Джейкобу нужна шапка. Из теплых вещей все, что я купила, это наушники, по-английски AirMuffs. Джейкоб loves bagels. Джейкоб обожает бейгелы. А я люблю круассаны. Круассаны. Улица баров, другими словами. Такая вот она пешеходная, в старом таком стиле. И здесь обычно по праздникам очень много людей. Мы купили круассанчики. Мы сюда, скорее всего, еще придем неоднократно на какой-нибудь праздник, когда здесь будет повеселее. Но вообще мне нравится. 6 утра, никого нету. Супер. Слушайте, я поверить не могу, я ни разу здесь не была. Это известный ресторан, по-моему, из какого-то фильма. Я точно помню, что фильм был с Киану Ривзом. Я здесь ни разу не была, представляете? Молодец. Здесь люди фотографируются. Люди покупают себе завтраки, а мы идем домой. Забежали на обратном пути в Whole Foods. Я наконец-то накупила себе полезных продуктов, потому что во время путешествия я вообще особо правильно не питалась. И цветы. Я обожаю свежие цветы. Вот, у нас сейчас будет self-checkout. Вот так вот выглядит уличная еда. Круассанчик с сыром. Сейчас мы будем завтракать, а это у нас статуя свободы. Привет! Нью-Йорк весь перекрыт. Мы только что посмотрели парад. Я так счастлива. Я знаю, что это чисто такое туристическое thing to do. Но я после своего переезда ходила на Macy's парад в году 2016. Это был такой классный экспириенс, и меня поэтому сегодня он просто перенес обратно в прошлое, посмотреть на свой любимый город глазами новоприбывшего человека. Это так круто. Смотрите, вся дорога перекрыта.
born in Texas. Oh, I thought you were Russian also. No. Мне кажется, я не ела шарлотку 500 лет. Серьезно. Какая красотища. Delicious. You made this yourself? I like it. When this is gonna be like, know for sure when I mean, I know the deadline for. У нас Черная пятница, и мы пришли в магазин. Смотрите, какая красота. Магазин у меня рядом с домом. Здесь, в принципе, все и так по скидкам. Прелесть, не правда ли? Ну, вот такой еще есть вариант с глазиком. Как вам? Ну, вот такой еще вариант, смотрите, очень необычный. Устойчивый каблук, устойчивая платформа и застежечка в виде молнии. Очень оригинально, не правда ли? У нас приватный ужин с Джейкобом в Маре Ванне. Здесь еще... Они только открылись, пока никто еще не подошел. Вот смотрите, как здесь уютненько. Обожаю сюда приходить. Так, ну у меня все как обычно. Селедочка под шубой. А у Джейкоба тоже всегда стандартный заказ. Это блинчики с мясом, либо с курицей. Джейкобу еще принесли борщ. Смотрите, я обожаю вот эти... Что это? Ковшик, тарелочка. Мы пришли с Джейкобом на просмотр фильма «Эйр», посвященного Джордану и кроссовкам Nike. Смотрите, какая красота здесь. You know, so it was kind of injecting myself into not only the script but the idea itself. Мы идем в сторону Радио Сити Холла. На самом деле мы просто ищем метро, ну и параллельно гуляем. Если бы не холод, вообще все было бы прекрасно. Кстати говоря, тут какие-то домики. Ночной Таймс-сквер, ребята. Я здесь не часто ночью, если только иду куда-то в клуб. Но сегодня мы идем с нашего кинопоказа. Мы просто идем домой. Мы пришли на завтрак в Итали. Это ресторан. И здесь у них свой маркет. Они продают продукты. И здесь очень красивый вид. Смотрите. Италия находится прямо рядом с нашим домом. И здесь по выходным никого нет, потому что Уолл-стрит Дистрикт это больше как, такой район офисный, рабочий, вот, поэтому по выходным здесь никого нет, и мы просто одни, представляете? Видите, высотки, потому что это даунтаун, здесь в принципе одни высокие дома, включая наш, ну как бы они либо офисные, либо жилые, вот, и здесь очень вкусно. Это, друзья, просто я жду свой лифт, потому что наш лифт приходится ждать минимум минут 10, когда ты живешь в очень высоком здании и работает всего один. Почему работает один, я не знаю, но давайте покажу вам пока вид. Вот вид, статуя свободы. Вот я смотрю на нее обычно, пока жду. Я так утеплилась, на мне кожаный плащ и мой шарфик любимый, Жаки Му, который я купила в Париже. Вот. Вообще у нас сегодня плюс 12. Вчера было 0, сегодня плюс 12. И каждое утро я думаю, боже, что одеть, что одеть. У нас очень красивая станция рядом с домом. Обычно метро не такое красивое. Так что не хочу вас вводить в заблуждение. Я еду к подружке. Она мастер по ресницам. Она мне написала буквально полчаса назад, что приезжаю, у меня отменилась девочка. Если хочешь, сделаем тебе ламинирование ресничек. Вот. А я обожаю. У меня прямые свои. Вот. Я люблю делать загиб. Так что я еду к ней. Сделала я реснички. Такая студия симпатичная у меня у подружки. Смотрите,
Какие длинные ресницы у меня закрученные. Почему-то перекрыли Рокфеллер-центр и его елку. Смотрите, как украсили Сакс, боже мой. Обычно у них световое шоу каждый год, но в этот раз это совершенно по-другому украшено. Вау. Ну вот с таким видом я обычно возвращаюсь домой. Это даунтаун. Много граффити. Вот эта известная башня The One, которую построили после теракта с башнями-близнецами. Вот. И сегодня что-то очень много людей. Я не могу понять, выходной, что ли? Прям сегодня везде очень много людей. Обычно здесь никого практически. Мы в процессе украшения квартиры. Пытаемся повесить огонечки. Уи. No, Just listen to what's been going on here. it's a trap to find out how much I think I'm worth.